я боюсь за свою жизнь. Тем более я ж мать. Просто crazy family. Вышли гулять в метель. Но раз мы приехали в горы... Вы не ослышались, Турция — это не только отдых по системе, все включено, солнце, море и песок, но и в том числе снег. Поэтому добро пожаловать в горнолыжный курорт Улуда. И в этом выпуске я расскажу вам, как мы путешествовали здесь с маленьким ребенком. Сегодня день рождения у этого красавчика. Пойдем кататься в эту заснеженную долину. Так, друзья, я очень сильно хотела покататься, но видимость нулевая, очень сильный ветер, поэтому я, скажем так, опростоволосилась на высоте и решила вернуться обратно вниз, потому что, ну, это нереально, особенно когда ты 4 года назад последний раз каталась на Эльбрусе. И, ну, честно, я боюсь за свою жизнь, тем более я ж мать, поеду вниз к мужу, только посмотрите на это, просто вообще ничего не видно, вообще. Наш маршрут из Стамбула до Улуда занял около 4 часов. Это с учетом того, что мы останавливались на 40 минут, чтобы зарядить наш автомобиль и перекусить. Вот, поэтому, если вы планируете ехать в One Direction, Стамбул, Улуда, то, скорее всего, 3 часов вам вполне хватит, даже если остановитесь минут на 10-15 на перекусить. Вот, плюс мы выезжали в 11 часов утра в среду, никаких пробок, ничего не было, да, малыш подтверждает. Поэтому дорога у нас была чудесная. И, кстати, очень важный момент. Заранее, когда вы планируете свою поездку, поменять летнюю резину на зимнюю. Потому что здесь много снега, и вероятность того, что вы попадете под снегопад, очень велика. Просто crazy family. Вышли гулять в метель. Но раз мы приехали в горы, значит, мы должны делать хоть что-то. Вот отец и сын. Что ж, друзья, мы вернулись из зимней сказки в нашу солнечную весну.
Погода замечательная, 15 градусов, светит солнышко. Как говорится, что еще для счастья надо после такой снежной бури, которую мы застали. И я хочу сейчас рассказать, собственно, сколько же мы потратили на наш отдых, наши зимние каникулы. Отель 62 тысячи туркиш лира. Начнем с того, что по дороге мы останавливались несколько раз на покушать. Останавливались в Бурсе. Заведение называется Искандер Канаи. Это исторический ресторан, потому что там на втором этаже есть, можно сказать, музей, резиденция, где семья основателей до сих пор проводит встречи, причем международного масштаба. Это 100% я рекомендую посетить, потому что там действительно готовят наивкуснейший искандер. Цены, если честно, кусаются. За порцию, одну порцию 1500 лир, за полторы порции что-то около 2. Поэтому, ну, это достаточно дорого для местной кухни, но оно того стоит. Скипас плюс аренда самого оборудования обошлись нам где-то в 3500. В аренду я брала лыжи, ботинки, соответственно. Ну и плюс еще мы купили маску 2000 лир. По скипасу там есть несколько тарифов, соответственно, зависит от того, на сколько дней вы берете. Вы берете на полный день или на половину дня. Но что хочу сказать в целом. В целом, Улуда считается одной из лучших локаций для катание на лыжах и сноуборде именно для новичков, потому что там просторные, широкие трассы. Даже если вы не профессионал, в принципе, как и я, да, человек, который 4 года не вставал на лыжи, то это действительно идеальное место. Плюс оно, конечно, очень распиаренное и популярное, а-ля Сочи. Но вот нам, к сожалению, не повезло с погодой, поэтому так и не удалось мне на себе испытать все прелести этого курорта. Друзья, как озвучивала ранее, отдых нам в отеле обошелся в 62 тысячи турецких лир. Это отель Бов, 5 звезд, все включено. Завтраки, обеды, ужины просто наивкуснейшие. И огромное спасибо этому месту. Разнообразно, ни разу не было никаких повторов. В выходные дни они накрывали специальные детские dessert place. Также были блюда конкретно турецкой кухни, огромное разнообразие, поэтому, правда, очень классно. Плюс у них есть детский клуб, у них есть собственный прокат оборудования, да, горнолыжного, бассейн тоже потрясающий, вот. Но, как говорится, опять же, это все зависит лично от вас, от вашего бюджета. Можно отдыхать дешевле, именно тратить деньги на отель, потому что там есть отели дешевле, есть в аренду домики, то есть в целом разнообразие, где остановиться, большое, да, на разные вкусы кошелек. Поэтому моя большая рекомендация. Обязательно посетите это место. Там вы точно почувствуете себя немножко необычно, потому что Турция у всех всегда ассоциируется больше с летним отдыхом, а здесь это что-то новое. Вот. И несмотря даже на плохую погоду, что нам не повезло с каталкой, мы остались под прекрасными впечатлениями после этого отдыха. Поэтому поезжайте в Улуда, наслаждайтесь зимней сказкой. А если вам интересный отдых по нетипичным локациям Турции, private туры, хотите увидеть что-то новое для себя, то смело пишите мне, я вам с радостью помогу и организую. Всех обняла, хорошего всем настроения.